Добрый день, дорогие друзья, глубоко уважаемые коллеги. Вообще не веселая, на самом деле, не очень веселая тема, но не могу сдержать улыбку. Очень рада видеть родные лица, несмотря на то, что мы не находимся рядом. Но Татьяна Георгиевна всегда настолько потрясающе выступает, вселяет надежду, заряд бодрости передает даже через экраны компьютеров. Поэтому еще раз, дорогие друзья, приветствую вас. И не могу не сказать о том, что насколько, правда, актуальны вопросы, которые мы сегодня обсуждаем, потому что если в прошлом году, благодаря и пандемии, и серьезному локдауну, который случился, как-то нас миновала вот эта тяжелая эпидемия обычных вирусных инфекций у детей, то в этом году, к сожалению, нет. Таким обратный, да, такой ответ, шквал просто, огромное количество, и ОРВИ, и уже ковид, тут сложно бывает порой разобраться. Мы недавно проводили конференцию совместно с нашими немецкими коллегами, они то же самое говорят, что у них в этом году невероятный подъем заболеваемости вирусными инфекциями, и, конечно, поэтому кашель, вообще проблема кашля тоже очень актуальна, потому что это самая частая не просто причина беспокойства родителей, но это одна из главных причин обращения к врачу, потому что если ребенок болеет ОРВИ легко, порой можно обойтись без контакта с врачом, мамы сами там что-то покапали в нос, да, если ребенок кашляет, мама бежит, нужно, чтобы послушали, очень волнительно, очень тревожно, но, собственно говоря, для врачей тоже это, ну, скажем, такой бывает тревожный сигнал, несмотря на то, что мы понимаем, что кашель, конечно, рефлекс физиологический, и причин огромное количество, которые вызывают, и у наших детей с рецидивирующими респираторными инфекциями, конечно, главной причиной этого кашля является, естественно, воспаление. Оно может быть и инфекционное, оно может быть и неинфекционное, как у детей, например, с аллергическими заболеваниями. И мы очень хорошо понимаем, что важно для того, чтобы дифференцированно подойти к лечению, важно сначала правильно поставить диагноз и понять причину этого кашля. В этом нам очень часто помогает проведение такого вот классификатора, да, когда он появляется, какой он по характеру, какой он по ритму, по тембру. И очень важно для нас понимать, что этот кашель как-то затянулся, да, что это не просто проявление уже обычной вирусной инфекции. Вот здесь есть некоторые такие тонкости, потому что американцы, например, провели исследование вот несколько лет назад, и они показали, что в подавляющем большинстве случаев у половины детей в течение 2 недель на фоне вирусной инфекции кашель всегда проходит. Четверть детей задерживают кашель еще до месяца. 10% пациентов даже с обычной вирусной инфекцией могут кашлять больше месяца, но в связи с этим, собственно говоря, американцы, потом следом за ними весь мир приняли вот такое вот положение, что кашель у ребенка больше 4 недель будет называться хроническим кашлем. В России у нас немножечко другой подход. Вот опять-таки вслед за этим международным соглашением Галина Андреевна Самсыгина все-таки высказал предположение, и в России мы так на этом сегодня и остановились, что все-таки большинство простых инфекционных причин кашля, правда, в течение 3-4 недель разрешаются, но в ряде случаев это может немножечко занять больше времени, и поэтому мы считаем, что можем у детей до 6 недель считать этот кашель затяжным или подострым, да, и вот уже свыше 6-8 недель мы будем говорить о длительном или хроническом кашле, и он, конечно, всегда вызывает у нас волнение, потому что это правда ухудшает и качество жизни. Представляете, ребенок все время кашляет, мама все время переживает, волнуется, это нарушение сна, это нарушение физической активности. Но, опять-таки, когда врач оценивает состояние кашляющего ребенка, мы можем условно разделить эти ситуации на 3 большие группы. Первое – это нормальный или ожидаемый кашель. Мы понимаем, что когда дома включили отопление зимой, стало очень сухо, ребенок будет покашливать при недостаточной влажности. Если папа курит дома, да, есть ирританты, раздражители, какие-то поллютанты, мама обработала какой-то химией квартиру, ребенок в ответ на это кашляет, это один из вариантов вообще нормы совершенно. Неспецифический кашель, сейчас я не имею в виду привязку к специфическим инфекциям, неспецифическим мы будем называть вот этот длительный или хронический кашель, который, ну, собственно говоря, не нарушает серьезно самочувствие и состояние ребенка, практически является, ну, одним из, да, моносимптомов, и очень важно не пропустить кашель, скажем так, назовем его здесь специфическим, это такие вот международные стандарты,
подходы к разделению кашля, который действительно будет хроническим, но который сопровождается различными дополнительными клиническими симптомами, особенностями, которые говорят о том, что, возможно, в основе этого кашля лежит какое-то серьезное заболевание. Такое, например, как муковисцидоз, первичная целлярная дискинезия, дефицит альфа-1 антитрипсина, врожденные иммунодефициты, аномалии респираторного тракта, бронхоэктазы, пороки сердца, аспирации народного тела, наконец, туберкулез. И в связи с этим нам очень важно вот эти причины не упустить. Я в конце обязательно признаки тревожные проговорю. Но чаще, это редкие, конечно, причины, чаще всего мы имеем дело с детьми, которые в первую очередь на первом месте и среди самых частых причин это действительно рекуррентные или рецидивирующие респираторные вирусные инфекции. Причем все остальное фактически может являться отражением и проявлением этих самых рекуррентных инфекций. Это и следствие некоторых особенных инфекций, да, коклюш, паракоклюш, аденовирусы, микоплазменные хламидийные инфекции. Это синдром постназального затекания, потому что все наши часто болеющие дети или дети с рекуррентными инфекциями, как сегодня более правильно, да, принято их называть, это дети, которые имеют хроническую патологию лор-органов, аденоидиты, танзелиты, и поэтому постназальный затек – это обычное для них явление. Это вариант бронхиальной астмы, кашлевой, или если ребенок еще с дополнительными рецидивирующими обструкциями, просто бронхиальной астмы. Это проявление гастроэзофагального рефлюкса или, наконец, психогенный кашель. Я хочу привести пример клинический. Это совершенно чудесная Маргарита, 6-летняя девочка с отягощенным анамнезом, с генетической аномалией. У нее делеция короткого плеча 9-й хромосомы, у нее врожденный стридер, но и при этом вот это генетическое заболевание сопровождается снижением мышечного тонуса в связи с этим. Она, конечно, заболеванием бесконечно наблюдается в различных реабилитационных центрах, она все время хватает какие-то вирусные инфекции, она часто ими болеет, до 8 раз в год. Это те ситуации, которые требуют обращения к врачу и всегда сопровождаются затяжным кашлем. При этом, конечно, она наблюдается лор-врачом с диагнозом хронический танзелит и аденоидит. Она отнесена, естественно, в группу часто болеющих. Ей, в силу особенностей ее состояния, регулярно проводятся различные общеклинические обследования. Она планово наблюдается и лечится у врача-невролога. У нее сложный очень график вакцинации в связи с основным заболеванием. И, конечно, поскольку она практически всегда кашляет, она получает достаточно часто лечение антибиотиками со всеми вытекающими последствиями. При этом проведение консервативного лечения у лор-врача, естественно, затруднено, опять-таки, в силу ее неврологических особенностей. Соответственно, в какой-то момент, вот к 6 годам, ее педиатр, который, она, кстати, получает, и в связи с тем, что часто болеет, различные иммуномодулирующие, конечно, препараты, к сожалению, они ситуацию не решают, потому что в данном случае, вы прекрасно понимаете, речь не идет об иммунодефиците, да, здесь есть физиологические, точнее уже патофизиологические, да, особенности, которые приводят к тому, что ребенок и цепляет вирусные инфекции, и самое главное, не совсем обычными болеет, в частности, с проявлением кашля. Но тем не менее, поскольку уже сил у доктора нет, он говорит, сходите еще к врачу-иммунологу, может тут какое-то надо специальное обследование провести, может, тут надо какую-то специальную иммунокоррекцию, особенный подход к ней и так далее. Но на самом деле я уже, собственно говоря, описала те ключевые критерии, на основании которых мы решаем, потому что здесь нет, конечно, никакого иммунодефицита. Сегодня прекрасно об этом рассказывали уже, да, что действительно наши часто болеющие дети имеют совершенно разные фенотипы, совершенно разные причины, которые приводят к этим рекуррентным заболеваниям. Безусловно, мы говорим о том, что у ребенка есть рецидивирующие респираторные инфекции, ларинготрахеиты, это хронический танзелит, аденоидит, как патология лор-органов, синдром ретроназального затекания. Собственно говоря, все лечение, которое этому ребенку нужно, это в первую очередь все-таки адекватная коррекция ее неврологического статуса. В связи с этим она и меньше будет посещать коллектив, она меньше будет болеть, цеплять эти простудные вирусные инфекции. Она сможет получать адекватную консервативную терапию у лор-врача, но я бы хотела акцентировать внимание на том, что этому ребенку, конечно, нужны препараты от кашля непосредственно, да, это муколитики, мукокинетики, может быть, она их, собственно говоря, и получает. Хочу обосновать, насколько в данном случае может быть целесообразным использование препаратов растительного происхождения. Но, правда, мы,
Конечно, с вами сегодня понимаем, что общество фактически разделилось на две группы в отношении растительных препаратов. Кто-то считает, что это панацея от всех бед, и все нужно лечить морковкой, да, или выращенными на даче травками. Я нередко встречаюсь, да, с ситуацией, когда бабушка, приведя на прием к иммунологу, там часто болеющего ребенка, говорит, вот я выращиваю там эхиноцею у себя в саду, мы ее завариваем и так далее. Кто-то, наоборот, говорит, что это вообще мракобесие, это прошлый век и так далее. Надо использовать современные там, химические препараты и так дальше. На самом деле во всем, конечно, должна быть золотая середина, и, безусловно, я сегодня могу сказать, что у нас существует совершенно новое поколение растительных фитопрепаратов, которые абсолютно отвечают всем современным требованиям нашей с вами доказательной медицины. И компания Bionorica, например, вот такой абсолютно признанный в Европе лидер по производству этих растительных лекарственных препаратов, и весь вот этот вот цикл технологический, да, он начинается от совершенно уникального подхода к селекции семян, который культивируется при специальных условиях, при соблюдении требований к воде, к солнечному свету, который растения получают, к тому, какие вещества питательные они получают, к тому, какое количество фитофлавоноидов в составе этого растительного сырья. И дальше контроль качества абсолютно на каждом этапе производства. Высокотехнологическое производство, но в конце получаем препараты, лекарственные препараты, которые зарегистрированы как лекарственные препараты, и которые, эффективность которых изучается в клинических исследованиях точно так же, как и любого другого лекарственного препарата. Причем вот комплексное действие этих растительных препаратов, оно обеспечивает ту высокую эффективность, которая отличает их от других и синтетических в некоторых случаях препаратов, и от растительных тех продуктов, которые мы можем получить сами, что-то заваривая у себя дома в термосе и так далее. Но мы прекрасно знаем с вами там синупред, танзилгон, например, которые, кстати говоря, в этой ситуации точно тоже абсолютно обоснованы и показаны, потому что у ребенка есть хроническая патология лора органов, да, но я остановиться хочу сегодня на препарате бронхипред, который, на мой взгляд, вот незаслуженно, недостаточно, наверное, применяется в нашей практике педиатрической, в частности, потому что это препарат точно так же комплексного растительного состава, который содержит 3 разных компонента в разных соотношениях. Это тимьян, примула и плющ, да, экстракты этих растений. Причем экстракт тимола, да, который получают из тимьяна, Bionorica компания, он содержит самую большую концентрацию этих фитофлавоноидов, да, и обладает в связи с этим самым высоким эффектом. Причем компания Bionorica продает свое сырье практически всем другим компаниям в Европе, которые производят растительные препараты. Вот такое уникальное сочетание разных компонентов обеспечивает несколько разных механизмов действия. И комплексный эффект, который мы получаем, это секретолитический, это противовоспалительный, противовирусный, антимикробный и плюс бронхоспазмолитический. На самом деле мало у нас действительно таких синтетических препаратов, которые бы давали возможность обеспечить все 3 эффекта. А вспоминая опять наши часто болеющие дети, нам нужно не просто обеспечить эвакуацию слизи, секрета из дыхательных путей. Нам, конечно, надо помочь им уменьшить выраженность воспаления в дыхательных путях. В некоторых случаях это дети со склонностью к бронхоспазму, значит, нам нужно на этот механизм воздействовать. На всех стадиях практически любого процесса с кашлем, просто это вирусная инфекция, трахеит или бронхит, бронхипред оказывает свой положительный эффект. В первые дни на этапе сухого кашля, затем, когда он продуктивный, несколько там неделя, вторая, да, и, наконец, когда опять мы откашляли максимальное количество мокроты, остаточный сухой кашель, здесь тоже бронхипред работает и облегчает течение заболевания, и сокращает длительность болезни. Нужно сказать, что каждый из механизмов действия, который заявлен в инструкции, он был подтвержден в результате проведения специальных клинических исследований. Это были исследования за рубежом, это были исследования у нас в России. Я хочу привести пример только одного из них, в котором было проведено сравнение в 2 группах у детей и у взрослых
Причем сравнение это было с синтетическими препаратами. Пациенты с бронхитами, с кашлем наблюдались, получали лечение в течение 10 дней, и оказалось, что бронхипред превосходит и амброксол, и ацетилцистеин по своей эффективности, и самое главное, по количеству тех нежелательных явлений, которые были выявлены у пациентов. Более того, поскольку мы получаем очень быстрый эффект, практически к 5-му дню, да, значительно снижается число эпизодов кашля, то это дает возможность и уменьшить вероятность, необходимость назначения антибактериальных препаратов, что для наших часто болеющих детей имеет принципиальное совершенно значение, потому что вот наша Маргарита, например, которую я привела в начале пример, она чаще всего получала антибиотики только по одной причине. Не потому что так тяжело болела, а потому что она кашляет, не выздоравливает, и доктор, мама говорит, ну что, ну попробуем, давайте еще попьем антибиотики. Но опять-таки наша с вами жизнь сегодня регламентируется, наша профессиональная деятельность регламентируется, конечно же, клиническими рекомендациями, и большая радость, что на самом деле вообще практически впервые препарат на основе, лекарственный препарат на основе фитосырья включен в официальные клинические рекомендации, собственно говоря, как опять-таки и синупред, зилгон, сегодня они включены в рекомендации и ринологов, и оториноларингологов, и Союза педиатров России. Вот бронхипред включен в рекомендации Союза педиатров России по лечению бронхита у детей с высоким достаточно уровнем доказательности. Хочу обратить внимание, что в группе часто болеющих детей нам нужно обязательно не упустить момент, да, около 30% это дети-атопики среди них, поэтому нам нужно обязательно не упустить момент формирования астмы или то, что ребенок кашляет много, как реализация уже развившейся, да, бронхиальной астмы. Поэтому, конечно, когда ребенок такой кашлюн, как мы говорим, да, педиатры, нам обязательно нужно задать специальные вопросы, которые помогают нам это выявить. Бывают ли у ребенка эпизоды свистящих хрипов, особенно повторяющиеся? Как быстро появляется кашель у ребенка на фоне ОРВИ, потому что мы знаем, что обычно это 3-4 день, детки с астмой с первого дня начинают кашлять, иногда кашель раньше других симптомов вирусной инфекции появляется. Беспокоит ли ребенок кашель по ночам? Отмечаются ли у него свистящие хрипы или кашель на фоне физической нагрузки? Бывают ли такие симптомы после контакта с какими-то неинфекционными антигенами, аллергенами на природе, при контакте с животными и так далее? Отмечают ли родители, что простуда у ребенка, как правило, как говорят наши пациенты, всегда спускается вниз, да, или продолжается более 10-14 дней? Ну и, наконец, важно очень, имеется ли эффект от применения бронхолитиков, потому что появилась категория пациентов, которые быстренько смекают, что как только назначили там беродуал ингаляции с первых дней болезни, они очень быстро выздоравливают, и они начинают это делать самостоятельно, без рекомендации врача. И таким образом мы упускаем время для того, чтобы провести адекватную базисную терапию бронхиальной астмы и можем получить дальше запущенные случаи. И вот здесь опять встает вопрос, а растительные препараты вообще таким пациентам с аллергией, с бронхиальной астмой можем ли мы назначать? Потому что бытует часто мнение, что на растительные препараты аллергии достаточно часто встречается. Безусловно, если у ребенка есть проявление полиноза, если отмечались какие-то клинические ухудшения на фоне приема, предыдущего приема растительных препаратов, то, конечно, нет. Но дети с аллергией, у которых нет указаний на растительную аллергию, на полиноз, безусловно, препараты растительные могут получать. И вот, в частности, по бронхипрету прекрасное совершенно было исследование, это наш отечественный уже опыт, да, когда длительный прием в течение нескольких месяцев бронхипрета у пациентов с бронхиальной астмой давал возможность уменьшить выраженность симптомов и, соответственно, значительно уменьшал необходимость, потребность в назначении антибактериальных препаратов. Это для наших пациентов, конечно, очень важный дополнительный такой эффект преимущества. Ну и закончить я хочу, конечно, все-таки перечислением тех настораживающих признаков, симптомов тревоги, или сейчас принято говорить красных флагов, которые нас должны заставить задуматься о том, что у этого длительно кашляющего ребенка
все-таки есть в основе какое-то серьезное заболевание, которое требует более углубленного обследования. И это, конечно, необычно часто или выраженный хронический кашель, который сильно нарушает повседневную активность ребенка. Кашель в грудном возрасте, особенно в период новорожденности. Продуктивный характер кашля, особенно если кашель с гнойной мокротой, выявляемые аускультативно-влажные хрипы, естественно, кровохарканье, естественно, сочетание с повторными бактериальными инфекциями респираторного тракта, особенно которые трудно поддаются лечению антибактериальными препаратами, чтобы не пропустить наличие иммунодефицитного состояния, связь эпизодов кашля с кормлением ребенка, естественно, его задержка физического или нервно-психического развития, снижение толерантности к физической нагрузке и, конечно, аномалии сердечно-сосудистой системы, грудной клетки, признаки гипоксии и цианоз. Во всех остальных случаях, конечно, с кашлем мы сегодня можем успешно бороться, и я вам желаю в этом успехов.